Здравствуйте, мои дорогие! С вами я, Любовь Часовникова, ваш нумеролог-корректолог, и мой нумерологический прогноз на завтра, на 9 декабря 2022 год. Завтрашний день благоприятствует поездкам на небольшие расстояния. Вы можете заняться учебой, получать какую-то новую информацию, сходить на какие-то курсы, тренинги. Отличное время для ведения переговоров, обсудить какие-то дела, трудовые дела, домашние дела. Так что завтра это самый подходящий день. А вот долгосрочные инвестиции, вложения какие-то крупные, покупку дома, недвижимости, любые крупные покупки завтра делать нежелательно. День будет наполнен чистотой, светом, спокойствием при условии, если вы будете соблюдать следующее. Вы не будете нарушать баланс, покой, внутренний покой свой и покой окружающих, даже если вас будут пытаться вывести из состояния равновесия. Заранее простите ваших близких людей за их неприятное поведение по отношению к вам и не лезьте к ним с вашими нравоучениями и советами. Завтра лучший день сконцентрироваться на своих профессиональных качествах. Делайте это. Этот день, когда вы увидите результаты вашего труда, все то, что вы делали до этого, ваши проекты, вот завтра это начнет давать первые положительные результаты. Вы сможете проверить, насколько реальными оказались ваши цели, насколько достижимыми оказались ваши результаты. При этом не проявляйте негативных эмоций, проявите день в благостном, хорошем настроении, в положительном ключе. Ну, а Луна начинает потихоньку убывать. На убывающую Луну начнет нарастать некая усталость, некая апатия. Возможно, появится безразличие в каких-то делах, а вот этих моментов старайтесь избегать. Растрачивая свою энергию, мы становимся пассивными, замедляются рефлексы, становится слабая реакция, и физические силы потихонечку будут как бы иссякать. Будьте готовы к этим энергетическим перевоплощениям. Происходит эмоциональный спад, падает ваше настроение, падает скорость мышления, скорость физическая. У кого-то наступает хандра, кто-то может вообще впасть в депрессию. В такие моменты лучше заняться делами, которые не требуют много сил, не требуют много энергии, но вместе с тем будут отвлекать вас от ненужных раздумий, уныний и позволят вам погрузиться во что-то полезное. Не начинайте ничего нового, лучше подгоняйте результаты прошлых дел, займитесь хобби, то, что вам доставляет удовольствие, то, что вас успокаивает и уравновешивает. Ну и в этот момент лучше окружить себя теми людьми, с которыми вы себя чувствуете комфортно, с которыми вы должны быть самим собой, чтобы не нужно было себя как-то позиционировать, стараться по-особому выглядеть, быть с теми людьми, кто вас слышит, кто вас слушает, кто вас понимает. Ну а день это будет пятница. Пятницу мы всегда очень ждем, ведь это предвестник конца рабочей недели, когда можно отдохнуть, расслабиться. И вот в пятницу, конечно, вечером после работы можно пойти в кафе, посидеть, попить чаек, кофе. Спиртными напитками не нужно увлекаться. Помним, что энергия наша не очень сейчас располагает ко всем этим излишествам. А вот просто пообщаться в теплой обстановке. Можно эту встречу сделать дома у кого-то. Вы можете к себе пригласить гостей, либо пойти к кому-то в гости. Кому-то, возможно, захочется посидеть в уединении, очистить свои мысли от рутины, выбросить из головы все ненужное, посмотреть какой-то фильм, почитать любимую книгу, а может быть заняться собой, положить на лицо маску, посетить баньку, позаниматься своим телом, сделать медитацию, альфа-погружение. Оставьте все важные дела, постарайтесь абстрагироваться от всех своих проблем и забот. Я желаю, чтобы завтрашний день у вас проигрался только хорошо. Всего доброго. Пока-пока.